Доброго дня, Катерина Стоценко, медіа медіацентр Нергота. Розкажіть, будь ласка, хто ви і що у нас сьогодні за акцію? Да? Ми люди, навзаєм, ми, ми також люди. Ну, Чиї, це... як, ля? Я так розумію, що ви не місцеві. Російсько місцеві? А? Ми українська. Місцеві? Місцеві. місцеві. А в чому полягає місцеві, сьогодні ваше завдання? Тут Наше завдання. Ми просто полюбляємо гуляти на свіжому повітрі. Інакших якихось коментарів я від вас не добьюся, правильно я розумію. Так. А хто у вас найголовніший тут? Я навіть не знаю сьогодні. У нас дуже цікавий початок чергової сесії біля. Біля виконкому стоять люди в камуфляжі, які запевняють, що вони вийшли погуляти. Коментарів ніхто давати не хоче чомусь, і ніхто навіть не може вказати на те, хто тут головний, в кого можна було б поцікавитися, з якою метою вони прогулюються саме перед нашим виконкомом, саме перед початком чергової сесії. Місцеві жителі, в тому числі Геннадій Деркач і представники. Партії укроп, такі як Євген Панов, також намагаються вияснити, в чому річ, але поки що ніхто не дає коментарів і не пояснює, в чому справа. До того ж, виставлені три сміттєві баки з фотокартками наших депутатів. Чому саме ці фотокартки, саме на цих сміттєвих баках, теж ніхто пояснити, поки що не хоче або не може, або ще якісь є причини для того, щоб люди не давали коментарів. А, а можно поинтересоваться, почему самый именно этих, только трех, например? Я не даю, Мы считаем, их это наше мнение. Объяснять мы не обязаны, будут нужно, мы объясним. Ну так, А когда нужно? Ну сейчас же нужно. Ну вот, Энергодарский медиацентр интересуется сейчас, для того, чтобы иметь полную картинку. Будет тут сессия городская, правильно? Да. Правильно. Ну вот мы считаем, их, что они вот недостойные. А почему вы говорите у Депутаты? вас тут? Вы не... Ну мы же граждане Женщины Украины. Как-то. Мы жители Украины, граждане so. в Украины. В чем вопрос. Mm -hmm. Мы считаем их зрадниками. Вы нас не переубедите в этом? И как будут бы вынести so, нас. Мы не хотим вас ни в не рассказывали, Мы хотим, чтобы а вы почему. Еще раз, наша so, позиция so... такая, мы больше не объясняем. Вот мы считаем их зрадниками больше ничего. То Это вот наша позиция, мы не обязаны объяснять. Если посчитаем, нужно объяснить. Меня зовут Катерина Стаценко, Приятно. Да. Меня Дмитрий зовут. Евгений uh -huh. Невич не получится. Не обязательно не Я могу житель Украины быть. Это а, уже раз, раз десятый такой вопрос задают нам. И... Это не обязательно, что мы должны были а Но есть пол, интересы, чего? есть а интересы страны, страны, есть интересы на бюджета народ. вашего города, есть интересы бюджета страны, и их нужно защищать. Эти люди, они. Мне просто интересно, кому еще так на бюджет нашего. Города. Я думаю, вопросы не ко мне абсолютно. То есть а мы такого? со своей стороны ну, не знаю, обращайтесь, ищите, кто может там объяснить эту позицию. Я со своей стороны мы считаем так. Поэтому мы, мы хотим показать вашим людям и вашему городу, что эти люди зрадники. А ми так вважаємо. Зрозуміло. А де ж ви два роки тому Ну, мені, мені, чесно, поки що теж не дуже зрозуміло, в чому річ. І хто, хто ініціатор цього всього руху. будемо намагатися ще в когось запитати. Петрог, Харьков, неважно, или, ну, не про Петровск? Мы виднее. считаем так. Это также людям в Москве виднее, что здесь творится в, Москве, в Украине, в да? Так, так и у... ну у вас такая же самая ну, позиция, давайте, да? Или, давайте как-то общаться, вы мне, я вам, а не так, что я говорю, да, вы говорите, говорите. говорите. Мы считаем так, я позицию выставил. Какая еще может быть нам вопрос? Я а я знаете, не тут, э, Нет, на никто не, не представляется, не объясняет. Непонятные люди. Я пытаюсь познакомиться, но все вот понатянули чулки на головы. Я ну, некоторые люди понатягивали, знаешь, что они ну, прячут может, там. Им так будет, мы знаем. Да, ну, согреем. Они говорят, если то, вас Говорят, так, воевали, если так, не замерзли. Это замерзли. Им замерзли они, они, если понимаете? вы считаете по-другому, это ваше право. Мы считаем их такими. Мне интересно, почему вы так уважаете. Ну, мне можно написать целое заключение для того, чтобы считать так как я считаю, и, наша і наше люди, все остальне. Мы считаем так. Мы не обязаны вам объяснять абсолютно. Мы считаем. Так, вот, Так, может, Ми читаємо поїдемо кровні. А чому ви не зобов'язані нам Клавдинку пояснити, те, чому люди, які були, були обрані ми в енергодарі Енергодарцями міста. Це розумієте, це був демократичний вибір нашого нашої спільноти, нашої громади. Чому ви приїхали? і вважаєте їх зрадниками. Просто поясніть чому. Я ж не прошу вас, щоб ви змінили свою Ще думки. раз говорю, що ми на та зброс не отвічаємо. Хлопці, да, а чого, чого до нас? Більше немає ніде зрадників. Чи у вас всюди будуть такі акції? Як чи між собою всюди будуть? Поки що, чим, чим далі, тим странше і странше. Я не розумію, що відбувається. Можливо, в чомусь тут і є сенс, але те, що немає пояснень, воно, воно дуже так, псує картинку. Нам необхідно пройти здання.

Что ты тут делаешь? Откуда ты здесь появился, Это ты патриот? Иди сюда, я тебе местность покажу! Давай, иди, показывай документы! Кто открыл стрельбу? Давайте баш на Давайте. Ты сынаркатара, что ты здесь делаешь? Я когда не. Данил. Если вы а хотите что-то что сказать, подойдите, пожалуйста, сюда. Без оружия умные или шо? За... Потому что образуют Дуга, Дуга, Вот эти сотрудники, вот эти люди в Балаклаве. Я Дубков Артем Владимирович, депутат городского совета. Мне позвонили, сказали, что здесь сепаратисты в российских горках штурмуют здание. Это российская. Потому что жизнь и опасности угрожает. Мои, моей, лично мои. Лично Мне позвонили, сказали, что сепаратисты оружие. Разрешение, вы знаете право обращения с оружием? Да. Оружие да, у вас охотничье? Охотничье. Оно не для защиты. А оно не для защиты. Правильно. Мне сказали, я имею право задержать, защищать для свою... Оружие, защищать свою... Защищать свою... Вы обеспечиваете? предоставьте документы чтобы я знал с кем я общаюсь я, я вас раз? не знаю начальник полиции там не просто не патроники патрон я знаю Дай, кроме нет, этого нет. есть еще оружие у вас травматический пистолет ну, Разоружайте. и дозы показывать доставайте я прошу это все снимать фиксируйте это все на видео В общественних місцях потім Місця виясняти, з якої целі ви застосовуєте. Давайте это поміщення, кімнату і... вот Два особливо. предлагается э, пролоббировать интересы частной компании ДТЭК за счет уменьшения доходности государственного предприятия Укрзалезницы. Повышение тарифов на перевозку угля является производственно-коммерческой проблемой ДТЭК и не должно решаться политическими методами. Э, вместо модернизации и усовершенствования, удешевления производства электроэнергии и оптимизации логистических процессов менеджмент ДТЭК пытается использовать орган местного самоуправления для решения своих э, сугубо управленческих задач за счет государственного предприятия. Увеличение социальной напряженности и углубление социального кризиса в городе Энергодаре по причине возможного уменьшения прибыли ДТЭК носят популистический характер. Для подтверждения указанных социальных последствий необходимо иметь аналитические, э, аналитически обоснованные расчеты с конкретными цифрами и прогнозами для бюджета города и благосостояния горожан, а не шантажировать и запугивать маловероятными событиями. Предлагаю не поддерживать данное решение, дабы не превращать городской совет в инструмент шантажа правительства Украины и не превращаться в агента в лоббирование олигархических интересов частных компаний. Конечно. Депутати Наградарської міської ради Марщавка Іван Іванович, партія захисників. Так, дійсно, у нас в Раді кілька напрямків є. Одна частина з ДТЕКу, інша частина з ядерної мафії. Звичайно, що кожен захищає свої інтереси. Ну, для того, щоб з'ясувати всі обставини, давайте ми відкладемо це питання. Відкладемо, знімаємо, відкладемо, вивчимо всі за і проти, а потім приймемо рішення. І я прошу поставити це питання на голосування. Дякую всі. Результат 26 за один проти чотирьох раз прошкодять. А что, Владимир, описать, что вы Да, как я что? могу объяснить. Мне позвонил Паломари по Морщавка, сказали, что люди в форменной одежде Российской Федерации в Балаклавах штурмуют горы с полком. Милиции нету, полиции нету, она бездействует. На мусорных баках, которые они похитили, наклеены э, фотографии морщавки, поломаря и мои. Я думал, что это российские сепаратисты. Можете посмотреть. Они в характерной российской камуфлированной форме. Это не граждане Энергодара. В Балаклавах, пьяные досмотра не было. Задерживали их или, или не задерживали, непонятно. Я вообще подумал, что в город вошли российские оккупанты. Российские оккупанты, вот потому что украинские что, со... украинские солдаты, солдаты такую полосу! форму не носят. Украинские Вы знаете, кто Украинские военнослужащие такую форму. Украинские военнослужащие такую форму не носят. До сих пор эти люди сейчас под исполком чисто случайно Чисто случайно. Я говорю, вы или кто? Чисто случайно. Чисто случайно у меня при себе оказался мой охотничий карабин. Мы бы э, хотели, чтобы вы прокомментировали вчерашнюю ситуацию, потому что э, как бы прозвучало обвинение в адрес правоохранительных органов, что э, у нас их практически нет, что в город въехало два автобуса каких-то людей в камуфляже которые тут бесчинствовали и препятствовали работе сессии вот. вот хотелось бы из ваших уст нет. услышать нет, нет. что произошло и роль милиции в этом ну с чего все началось поступило сообщение дежурного исполку по исполкому, что возле здания исполкома собираются там неизвестные в камуфляжной форме и э, закрытое лицо там или... То есть с масками, масками, не масками, в общем, со, скрытые, со скрытыми лицами. Вот. Ну, Приехал куда-то туда, я первый быстрее группа приехал. Да, убедился, что действительно в это время я смотрел, как раз, по-моему, они БАК первый подносили. Ну, вопрос, в чем заключается? То есть, люди пришли, как мы выяснили, люди, они все не местные, люди из Днепропетровска. Значит, представились, что они граждане Украины в дальнейшем там было они принесли еще с собой еще два бака. То есть было три бака, установленные перед зданиями, перед входом в исполком. Но наша задача какая была? Чтобы не было никаких, то есть никто никого в бак не посадил, никакого то есть насилия ни над кем не было осуществлено. Сессия, которая была запланирована на 9 часов, то есть она должна была состояться. В принципе, мы, исходя из того, чтобы не накалять ситуацию, то есть эти люди, которые там находились, как такового порядка, они, можно сказать, не нарушали. То есть, и для того, чтобы не обострять, не накалять эту ситуацию, в принципе, и было принято решение, то есть, если прибывают депутаты, которым они, возможно, хотели попрепятствовать пройти на сессию, то есть, нами должно было быть обеспечена работа органа исполнительной власти. То есть, мы должны были, грубо говоря, помочь зайти депутатам на сессию. В принципе, оно так все, если вы вчера же тоже там были, видите, что никто, то есть никого не ударил, не побил, никаких потерпевших как таковых нет. То есть, в принципе, я считаю, что в этом плане мы справились со своей задачей. Единственное, что один из депутатов немножко повел себя как бы неправильно в этом плане, что взял с собой оружие охотничье которая за ним официально зарегистрирована, то есть у нее есть право на это оружие. Но понятно, что в данном случае, который произошел вчера, он нарушил как бы, порядок пользования этим оружием. На данный момент Евгений Вес внесено 296-я, часть 4 хулиганство. Вот. Проводится проверка, более детально уже все эти допрашиваются свидетели. То есть будет принято решение в соответствии с законодательством. По поводу вопроса о том, как было два микроавтобуса, один получается спринтер, другой Volkswagen поменьше. Автобусы, понятно, заезжали в город. Но они заезжали не в камуфляже. То есть если бы они заезжали в камуфляже, однозначно бы их ну, и в таком количестве, как они заезжали, то есть бы никто не пустил. На предмет документов. Документы, предоставляли документы участникам боевых действий, есть удостоверение, то есть визуально было видно, что это ну, не поддельное удостоверение. Предоставили паспорт ну, жителей города Днепропетровска. Они действительно из Днепропетровска? Да, но некоторые, насколько я знаю, даже вот наши местные участники боевых действий, кто служил, пару человек даже там узнали, с кем они проходили службу, насколько я знаю. Наши, да? Наши, да.